Друзья, всем привет! Вы на канале Pop Music, и сегодня мы покрутим, послушаем вот этот комбик Blackstar Fly 3. Итак, давайте посмотрим, что тут у нас. Значит, под этой сеточкой скрывается динамик размером 3 дюйма, мощность нашего комбика также 3 ватта. 3,3, совпадение какое-то, да? Не думаю. Значит, далее два раздельных канала, вот они переключаются вот этой кнопочкой. Ну и далее все просто. Вход гитары, громкость, гейн, эквализация, надо сказать, довольно хитрая, которая меняет звук от британского к американскому. Ну, по крайней мере, так производитель нам обещает. И дилей, время задержки и, собственно, уровень его в миксе. Далее, что у нас тут? Включение, вход для внешнего аудиоустройства, то есть можете подключить плеер и под него играть. Значит, и выход на наушники с эмуляцией. Сзади у нас вот 6 батареек втыкаются, то есть уже бонус существенный такой, можно с собой брать. И разъем для подключения внешнего динамика. Ну и вход питания. Достаточно разговоров, давайте покрутим и послушаем, что же он умеет. И начнем мы с чистого канала, ставим вот громкость общую на максимум. Комбик-то не очень мощный, поэтому сразу вот накрутим так. И добавляем вот на 9 часов, слушаем, что у нас звучит тут. Это чистый канал, я напоминаю. Уровень гейна уже на 12 часов, и на поверку он оказывается не таким уж и чистым. То есть он уже кранч такой выдает. Еще добавим. Вот, ну ракешник а-ля AC/DC на нем уже получается вполне себе такой приличный. И вот на максимуме. Ну, такой уже плотный кранч. И давайте покрутим эквалайзер, послушаем, как он влияет на звук. Вот крайнее положение, на 0 поставим. Довольно ядовито звучит. Чуть поменьше. На 12 часов. Ну, поглуше стало. Ну, как и ожидалось, в крайних положениях это звучит все, как и положено для любого устройства, очень, очень странно, но в целом характер звука достаточно сильно меняется. Естественно, ожидать там какого-то британского или американского характера от такого маленького аппарата вряд ли стоит, но звучит вполне прилично, и можно сделать и поярче, и поглуше, в зависимости от ваших задач. Вот такой вот чистый канал. Оказалось, что он не чистый, для кого-то это будет плюсом, для кого-то это минусом, но вот так вот оно работает. С чистым звуком разобрались, теперь давайте перейдем к дилею. Для начала все настройки стоят в 0. Звучит-то все вот так. То есть чистый канал не грузится, ну, примерно вот такой звук. Значит, и начинаем добавлять дилея в микс. Вот он, время задержки стоит в 0. Сейчас должен получиться у нас, по идее, слэпбэк. Да, ну, я чуть больше добавлю. Послушаем, как это звучит. Для всякого фанка, серфа, вот вполне себе прилично. Добавляем время задержки вот такое. В миксе на максимуме, конечно, ставить не буду, примерно наполовину так же. Слушаем. Во. Дилей уже звучит более объемно. Ну, я не знаю, наверное, это больше для какого-то сольного звука подходит. Поэтому добавим больше гейна на том же самом чистом канале.
так, соляки в духе Pink Floyd играть вполне себе подойдет. Гейн убираем, дилей, точнее время задержки добавляем. Сейчас будет, наверное, ambient. Ну, не очень ambient, но всякие ритмичные штуки можно играть. Для вот подобного плана рифов вполне подходит. Пост-рока, конечно, не получилось, но, не знаю, дилей для такого устройства звучит очень, на мой взгляд, прилично. С чистым звуком и дилеем мы разобрались, переходим к перегрузу. Ну, вот такой вот кранч, добавим гейна. Послушаем то же самое. Вполне плотный метальный звук. Я, правда, панкуху играл, но не суть. Значит, дальше гейна добавим. Послушаем, что получилось. Ну, дальше, я думаю, играть смысла нет, потому что начало уже фонить, и в целом это звук не для ритм-гитарных партий, это что-то для соло. Соответственно, что мы берем, делаем, добавляем дилея немножко. Можно даже подлиннее сделать хвосты для большей эпичности. Как-то так. С большим количеством гейна это все начинает адски фонить, как и положено любому комбику. Так что, думаю, добавлять мы гейн не будем, а лучше послушаем эквалайзер. Дилей ставлю на 0 и послушаем от крайних положений. На 12 часов эквалайзер. Еще чуть добавим. Ну, как видите, в крайних положениях здесь звучит как будто через подушку. В положении влево звучит очень ядовито, но какие-то такие средние положения дают вполне такие забавные градации перегруза. Так что тоже штука полезная. Что же мы еще забыли? У нас на комбике есть эмуляция, то есть выход на наушники с эмуляцией. С помощью него вы можете как просто заниматься и также записывать демки. И давайте послушаем, как это все работает. Теперь выключаем чистый звук, убираем дилей, добавляем перегруз. Злой метальный перегруз тоже вполне неплохо эмулируется. Мы все посмотрели и послушали, и давайте подведем итоги. Для кого же этот комбик? Ну, на мой взгляд, это исключительно диванно-поездочная тема. Опять же, батарейки есть, разъем для подключения внешнего аудиоустройства есть, выход с эмуляции есть. Ну и плюс, кроме того, динамик-то у нас всего лишь 3 дюйма и 3 ватта. Я не знаю, на каком концерте или на какой репетиции вы сможете его как бы адекватно использовать, ну, разве что вокалисту аккомпанировать. Ну и о плюсах и минусах. Мне лично очень понравился сам характер перегруза.
Особенно понравился вот секция эквализации, которая довольно неплохо красит звук. В отличие от прочих его собратьев, там часто 3 полосы есть, которые, ну, откровенно говоря, не нужны. А тут просто меняется тембр в нужную сторону. Плюс очень зашел дилей, он в меру прозрачный. Опять же, учитывая цену и габариты устройства, это очень хорошая штука. Из минусов, которые я бы отметил, отсутствие фудсвича, но опять же, на концерте вам с ним вряд ли выступать, поэтому пальцем ткнули, играем дальше. И не очень чистый, такой условно чистый канал. Кому-то нужен совсем, может быть, кристальный звук, а тут он все-таки в кранч в такой превращается. Ну, считать это минусом или нет, я не знаю. Ну, вот факт налицо, как говорится. Понравился обзор? Поставь лайк, подпишись на канал, если ты этого еще не сделал, нажми на колокольчик и ждем тебя в комментариях внизу. И также не забывайте, что у нас есть Инстаграм, группа ВКонтакте, ссылки будут все внизу. На габоне он играет. На габоне? Он габонист. Я играю на габоне. Я играю на габоне. Давай. Что такое габон? Габон вообще-то обезьяна или кто В там? натуре. Есть габонская гадюка, это змея такая. Вообще я фагот имел в виду. Фэгот. Фэгот.